Привет, друзья! Сколько лет, сколько зим! С тех пор, как я выкладывала на этот канал полноценные видео, прошло уже, кажется, 2 года. Много воды с тех пор утекло, много чего изменилось, хотя какие-то вещи остались неизменными. Большая загруженность и потеря моего постоянного монтажера, так как она сменила род деятельности, как-то отстранила меня от канала. И не было особого времени, вдохновения или желания, или, наверное, всего вместе искать нового монтажера и что-то делать, ну, если говорить о канале. Потом где-то уже почти год назад, где-то 11 месяцев, да, уже практически год назад я решила, что было бы неплохо, наверное, что-то снова начать снимать для канала. И подумала просто сделать пост в Ютубе, что я ищу монтажера, что, может быть, кто-то кого-то знает, кого-то может порекомендовать. В тот же момент я сделала, скажем так, одну небольшую попытку поискать монтажера в других местах, но как-то не сложилось, все было не то, все было не так. И потом это снова ушло на второстепенный план. Но это видео осталось, и буквально неделю назад мне на почту пришло письмо, что от девушки, которая хотела бы попробовать монтаж, что она хотела бы, собственно, попробовать и поработать со мной. И я подумала, о, это знак. Как раз в этот момент я думала о том, что делать с этим каналом, и возобновить ли его, или удалить его. В общем, была, скажем так, на таком перепутье. И она появилась как знак. И я решила, что надо попробовать. И мы попробовали. Сейчас вы увидите видео, которое она смонтировала. Это не новое видео. Я дала ей как пробу посмотреть, да, сможем ли мы сработаться вместе, какое у нее видение, как вообще будет происходить процесс работы. Но это видео в свое время я снимала, чтобы выложить, собственно, на этот канал. Просто как раз в тот момент мои отношения с предыдущим монтажером, да, закончились. И оно так и осталось не смонтировано, поэтому именно на нем я решила попробовать посмотреть, сможем мы сработаться или нет. Поэтому, собственно, сейчас вы увидите это видео. В любом случае, так или иначе, все, что там происходит, наверное, актуально на сегодняшний день. И сейчас больше задача данного видео — это сказать вам привет, я возвращаюсь, мы будем дальше монтировать Софии, девушку зовут София, которая мой новый монтажер, и будем делать уже новые видео. Просто сейчас мне бы хотелось сказать, что я здесь, сказать всем привет и попросить вас, может быть, оставить какой-то комментарий, поставить лайк. Может быть, вы хотите задать какие-то вопросы по поводу моих 2 лет отсутствия, как у меня дела. Может быть, у вас есть более конкретные вопросы, на которые вам было бы интересно получить ответы. Напишите об этом. Плюс я бы хотела за счет этого видео увидеть, масло масляное, я знаю, увидеть те 494 человека, которые на меня подписаны и не ушли за эти 2 года. Вам большой респект, я очень за это благодарна. Я бы хотела увидеть, вы вообще увидите это видео, все ли еще вы со мной, или вы просто забыли отписаться. Ну, в общем, получить небольшой фидбэк и двигаться дальше. И я буду благодарна каждому, кто в любом случае посмотрит видео от начала до конца. Оно еще было снято на старую камеру, которая, кстати, буквально год назад совсем сломалась. Ну и, в общем, это уже воспоминания, но приятные воспоминания, и это все тоже я, все даже Катя. Так что приятного просмотра, и напишите какие-то комментарии. И знайте, что любая ваша активность сейчас и далее поможет мне в будущем
профинансировать мой следующий короткий фильм. Ну, да, я не знаю, вряд ли кто-то знает, но, может быть, кто-то знает, кто на этом канале, но, да, за эти 2 года кое-что изменилось, я кое-чем занимаюсь в кинематографе. Ну, в общем, не буду занимать больше ваше время, пишите вопросы, пишите комментарии, и приятного просмотра, и увидимся в следующем видео. Белые воротнички еще работают! Образцового содержания что? Чем на самокате к Линкольну? Let's go. Ну и все. У нас одна пересадка. Чек-ин был довольно сложный, непростой. То ли мы не выспались, то ли люди здесь все усложняют. В общем, идем. То есть вот так вот цивилизация, да, вот эта вот американская, вот так она портит людей, что даже вот сложно пешочком просто идти, надо по дорожечке ехать, да? Не прячься, все знают, как ты выглядишь. Да. Они, знаешь, типа, как говорят? Так, ну что? Я. Прикинь. Как это? Как German. Тут Катя, ее не остановить, она говорит и говорит. Короче, мы где? Мы в Чикаго. У нас пересадка и есть немножко времени размять ноги. Вот такой аэропорт. Да, аэропорт после Сан-Франциско немножко какой-то такой. Ну, может, это какой-то левый аэропорт Чикаго, может, не самый основной, но такой. Ну, в общем, да. Так, мы в Вашингтоне, столице Соединенных Штатов Америки. Всю дорогу я проспала, мы попали практически в самом начале в какую-то, в смысле не какую-то, а в турбулентность. И меня просто сразу укачало маленько спать. Обожаю турбулентность, так классно спится, как будто тебя колыбельки качает. В общем, выходим из аэропорта. L-N-I-K-O-V-A. Hey, Matt, you said your ID? У каждого умного человека должен быть друг-дурачок. Правильно? Напишите об этом в комментариях. Что там? О, класс. Что у нас? Ну-ка, видончик, покажите нам. Так, пока непонятно, как это сделать, но в общем... Ага. Ну, в общем, видончик на город. Вообще и на офис, смотри. Да.
Белые воротнички еще работают. А мы тут уже отдыхаем. Друг драчок. Так. Найс. А где тут свет? Отлично, есть это самое, кофемашина. Класс. Правда, я не вижу. Есть даже халатики. Отлично. Ну, это, Душевая. по-моему, типа как здесь считается 4,5 звезды, вот как-то так. То есть это хорошее считается. Гостиница. Что это такое? Do not disturb. Кнопочку нажимаешь, прикинь. А это как нажать? Ага, окей. А центральный свет есть? Смотри, какой крутой этот самый. Телефон. Класс. Вон, смотри, какой. Ну, Что это? По-русски хочется отодрать и забрать с собой, да? да. Да? Да. Карандашик. Класс. Ну, прикольно, да. В общем, мы будем располагаться и услышимся с вами позже. Ну что, вышли прогуляться. Погодка, надо сказать, как в Москве. Градусов сейчас сколько? 17-15, да? Периодически моросит дождик. Сейчас вот закончился, но... По-домашнему, серьезно. Что? Жилищный фонд, всенародное достояние дома образцового содержания? Что? Звоните или открывайте? Что? Ребят, мы просто случайно шли. Пошли. Так, ребята, ну вот такое меню. Попали в русский ресторан совершенно случайно, неожиданно просто. Никто не планировал, мы даже не знаем, что здесь такое может быть. Вот меню. Я не знаю, видно, не видно на камеру. Ну, в общем, да. Мы заказали селедку под шубой, $17 это стоит здесь. И соленье за 15 баксов, ассортимент. И, ну, остальное пусть останется за кадром. Куча народу сидит, кушает, да, не хочется всех снимать, но, в общем, а еще играет, как ее, я забыла, играла только что. Была Агузарова, а сейчас я не слышу. Играла Агузарова, как песня называлась у Агузаровой? Известная песня. Ну, забыла, как называется, короче, Агузарова играет. Так, ну, вот такие у нас, значит, соленья, все, чики-буки и селедочка под шубой. Выглядит сочно и черный хлеб. Класс. Ну, конечно, напишите в комментариях, ну, естественно, это же Америка, поэтому у вас так случилось. Может быть, так и есть. Но мы познакомились с двумя парнями-геями. Но они такие полугеи. Там один из них не гей, второй гей. Один полугей. Там сложная ситуация. В общем, если вы хотите узнать их историю, напишите об этом в комментариях. И я позже расскажу. А может быть и нет. Ну вы напишите в комментариях, а мы там подумаем. День второй в Вашингтоне. Мы сделали все дела. Помаши, да, конечно. Мы сделали все дела и сейчас просто гуляем. Задача была простая, цель поездки посетить российское посольство. Были там некоторые вопросы. И, собственно, теперь у нас весь оставшийся вечер свободный, и еще завтра. Вот. Погуляли вчера хорошо, ну, вы поняли. Ну, видно по лицу. По моему лицу это видно, да. Любишь, любишь. Караоке по-русски. Просто отличная пиццерия в Вашингтоне. Почти 2 часа ночи. Переделка простоквашино, но суть такая же, ребята. Вы это видите? В общем, гуляем, пока что идем от нашего посольства. И оказывается, здесь везде одни посольства. Это какая-то улица с кучей посольств. Здание за зданием. Мы уже штук 50 стран прошли, посольства этих стран. Даже был какой-то Котэ. Как это? Кот-Ивуар.
спасибо, вертолет. Даже посольство Кот-д'Ивуар. Я даже не знаю, что это за страна. Да. Никто не знает. Вот еще один посольство Мадагаскара, например. В общем, тут я говорю, мы уже, Ну и уже итальянское 50 прошли там, посольств, да, всевозможных. Очень прикольно. То есть целые улицы и одни посольства. британское посольство огромное. Кто знает, вот смотрите, еще одно посольство. Embassy of Burkina Faso. Что это за страна, ребят? Напишите в комментариях. Это где вообще? Надо посмотреть на карте. Мы попали в ресторан, называется «Шляпник». Тут все в стиле Алисы в стране чудес, очень прикольно. И вот видите, над нами стол, за которым они пили, делали процедуру чаепития, церемонию чаепития. Выглядит прикольно. Смотрите, что мы заказали. 2 лобстера, у них сегодня лобстер найт. Каждый лобстер $15. Ну и салатик. Как вам такие, товарищи? Класс. Все, будем кушать. Чем на самокате к Линкольну? Так, исторический момент. Наконец-то увижу Линкольна. Фух, туда еще надо подняться. Ребят, тут реконструкция, но в любом случае. А вот и он. Вот так выглядит все снаружи. Линкольн находится там внутри. Сейчас тут реконструкция, но в любом случае очень красиво, мне понравилось. А вот Стелла. Пруд, парк. В общем, классно. Могу сказать, что без самокатов мы бы добирались от Белого дома сюда очень-очень долго. На самокатах-то мы проехали, наверное, минут 15, чтобы просто добраться сюда. То есть расстояние между Линкольном и Белым домом значительное. Давай. Уже снимаем. Вы помните, я говорила, что у каждого должен быть умного человека друг дурачок? Такие потолки здесь приятные. Вот такая американская железнодорожная станция. Как вы поняли, нам удалось купить билеты. Сейчас посмотрим, как там внутри. Ноль 03А, 04А. Кать, 3А, 4А. 03А, 04А. Видимо, вот это. Садись. А, ну у меня там. We need all code seats available. If you're occupying area during your trip, to review the safety instructions card, which should be located in the seat pocket in front of you in the event of an emergency. Купец, похоже, да. Москва товарный,
Да, мы так сильно такого не видели. Конечно. В общем, наш трип на поезде занял буквально 20 минут. Мы уже в другом штате, это Балтимор. Это какой у нас штат? Ну, никто не знает, потому что всех плохо с географией. Значит, билет бизнес-класса. Не надо меня перебивать. Да что? Ну почему так всегда происходит? Значит, билет стоил $35, но это бизнес-класс. Мы взяли посмотреть, что это такое. В общем, суть в том, что там немножко пошире места. И в кафе, у них есть вагон-кафе, бесплатно дают неалкогольные напитки по этому билету. А теперь мы ищем наш аэропорт. Здесь? Катя, ты можешь перестать материться? Может быть, вот это парк. Так, мы в самолете. Что я хочу сказать? Никогда не летайте компанией Frontier. А знаете почему? Потому что вы долго будете садиться, вы долго будете проходить чек-ин, вы долго будете багаж в самолет отправлять и прочее, прочее. Это просто какая-то жесть. Мы летели сюда с American Airlines, мы прошли все за секунду, если сравнивать с Frontier. Вот. А еще что самое интересное, они присваивают тебе места. И как я поняла, здесь люди не покупают эти места, а присваивают они тебе специально друг от друга подальше. Если вы вдвоем летите, вдвоем купили места. Вот. И что делают ребята, уже обученные этой истории, они садятся, а когда уже все, вроде как больше никто не должен сесть, и остаются свободные места, начинают меняться. К примеру, я вообще должна была сидеть вот здесь, а Катя вот там. Вот. А девочка со мной сидела вот здесь. Мы сейчас нехитрых манипуляций, мы все переменялись, мы все сидим не на своих местах. Вообще все. Вообще все. В общем, Frontier нет.